19 сентября, 19 день осени. В Москве 9 часов. А за окошком... За окошком всю ночь поливал омерзительный осенний дождь. День сегодня будет пасмурным, дождливым. Настоящая осень. Моя березка уже желтеет. Вот она. Друзья мои, сегодня солнце никто не увидит. Но я буду стараться, когда мне выходить на улицу, я буду разгонять, останавливать осенний дождь. А так день будет пасмурным. Ночью, вечером дождь. Сегодня 19-го, всю ночь будет идти дождь, это я чувствую, потому что настоящая осень, прохладная осень продолжается. Завтра 20 сентября также будет пасмурно и весь день местами будут идти осенние дожди. Здоровья вам, мира, добра. Одевайтесь теплее, берите зонты. На дворе золотая осень.